Честно говоря, меня уже не волнует, что люди думают обо мне. Не нравлюсь? Отлично, идите нахер. Все, задача решена. Сегодня заехал большой аппарат. Это та самая машина, которая у нас была донором для блока ABS Tahoe. Пробег уже довольно солидный здесь, за 150 перевалил. Но зато есть такие изюминки, как, допустим, выдвижная ножка. Очень мне нравится баловаться. Оп. И убежала. Прикольная вещичка. Ну, самая мелочь, приятно. Сегодня на этой Тахе мы будем менять масло в моторе и воздушный. Плюс сделаем диагностику ходовой, что-то немножко постукивает. Меняем отличное масло. Хозяин уже не первый заливает. С Polar Plus, фуллеренами фирмы Бардаль C60. Также заменим пробочку, сразу шайбочку. То есть очень много на этом экономит. Но этот хозяин у нас не такой. Здесь стоит резиновое кольцо уплотнитель. Сейчас покажу. Вот резиночка-то. А не как обычно медная или там алюминиевое колечко, как мы привыкли. Американец. Ну что ж, приступим. Классная тачка. Ирония судьбы. Сам клеил, сам теперь убираю. Что бывает в жизни так? Сколько накопилось за 3 месяца работы в другом месте. Еще раз напоминаю, мы с Олегом в авторитете больше не работаем. Авторитеты теперь работают в соседнем здании. Проезд машиностроителей 1Ш. Бывает и так. Снял все 3 просто громадные защиты. И что я увидел? Знаешь, что у Tahoe 3 ремня. На кондиционер отдельный, на насос бур отдельный и на генератор отдельный ремень. Довольно мощно смыется. Да, все очень большое, все крупное, все здоровое. Так, сейчас сольем масло. Начиная с фильтра. Затянут хорошо. Потекло. Так, оболюсь, не оболюсь. Опа. Не облился. Отлично. Сливаем масло. Заливаем масло в мотор. Одной рукой неудобно показывать, так что аккуратненько. Хоп. И все будет отлично. Ну что, машина готова. Сколько мы пережили шторма и бури, вместе плыли. Может, чуть-чуть устали, но едва ли терять бы стали. Счастье, что есть на сердце, дарит радость, когда мы вместе. Знай же, что расставание